Takže zdravím všetky mamy, ktoré sa za koňom alebo opačne. A vítam vás u 8. časti na hru Metro Exodus. Dnes sa pôjdeme pozrieť po hlavnej misii alebo po hlavnej questovej linke. Takže máme ísť späť do toho prístavu, kde sme vtedy zobrali toho Cresta, tuším, či jak sa volal. Toho mechanika. Alebo našli, nie, zobrali. Vieš, jak som to myslel. Keď sme ho našli. No a... to by malo byť presne... presne tam. Keď tak veľmi chcete ísť po mne. Aspoň nedávajte na čas. To som nechcel. Koľko vás tam je? Jebať na to. Tam si minul asi 8 nábojov kvôli vám, vy čuráci. Keď mám ísť do tohto domu, alebo? Podľa mňa nie. Aj keď idem na strechu. Uvidíme. Vlastne tu žiadna strecha nie je, že áno? Kde sú henty? Počkaj, tu máme nejaký basementík. Puk. Tak, prdni. Musím dobiť bateričku. Pretože zase aj nechce svietiť. Jebe na to úplne. Ty. OK. Čo máme tu? Tu sa nejak môžem dostať dnu. Ale zámok tu nie je, čo znamená, že... ah! Do prdele. Kámo. To budem musieť rozstreliť. Tá prdla tiež? Aha. Ok, bol som si úplne... what the fuck? Ty cheater. You fucking cheating, bra. Tak ešte nejaké prekvapenie ma tu čaká. To zažneme. To zoberieme. Čo, ja neviem, či ten chcem ísť. Čo to tu kurva je? Dostal sa do prístavu. Dobre, to sú zase dvere, ktoré ma zdovedú na začiatok asi. Typujem. Ok, kam vedie toto? Teraz trošku posunutý zvuk, ale nevadí. Okej, to je môj. Čo je v zelenom? Hello? Ty, toho! Oddachni do temnoty naverhu, a ja teba tu zavazujem. Ja som sa... mali stade to, hej? Охрана, человек 15. Четверо у трапа на баржу, по краям пирса часовые. Сэм будет на правом фланге. Сэм, прием! Это что, кам идем? Выше часового. Князь слева от ангара. Прием. Князь на месте. Готов снять часового. Идиот на дальнем кране. Я готов. Хорошо вижу всех на пирсе. Крест разведал подвал. Артем, в общем, мы готовы. В церкви все получилось тихо. Постарайся, чтобы и здесь прошло так же. Чего возиться? Уложите всех, и дело в шляпе. Прекратить базар. Артём командир, ему и решать. Эти люди нам зла не делали. Артём, может, дождёмся темноты? Будет проще пройти охрану. Наверняка кто-то заснёт.
можно отдохнуть пока. Там я там не видим ничего, где там светло денное. Вот он! Смотрите! Наверху! Да, пока уйдет. Угу. Огонь! Его заметили! Огонь! Ну ясно, что тебя вшимли, курва! Я сам не ищел ани стелф. Наплакуем. Чекай, ты там. Okay, to je docela dost luto, to by se mohl nějak tak vybrakovat lepše. Molotov, nice, kdyby jsem ho našel před tím, co by se stalo. Možno zázrak, protože by som išel stealth. Jaké ticho, až píču. Ale hovno. Tak to ich tam vykouříme ešte. To bol najzbytočnejší molotov, aký som si mohol prijať. No okej. Čas na tú zábavnú časť. A to looting. OK, budem brať, že som to tu vylútil v tejto budove. OK. A ideme tam dole. Pretože tam ich docela dosť zaspalo. Samozrejme, že zaspalo. Nejak inak, jasné. Oni spia len. Jaké ticho, prestaň furt, kurva. Ticho. Kokot! Artem, už je vrnul sa. A ty bystrý. Bystrý. To je moje. To mi ubralo. Ja to som tu dole, hej. Či? Jo. Som išiel sem, kebyže nejdem na ten rebrík. Okay, what did I just do? Co jsem to kurva urobil? O, oh, nazdar. To je strašné. Hej, rozobereme všetko, jasné, v pohode. Do šrobika. Sú prasce. Nazdar, hoši. Jak je? Čože? Čo si tým pomôžem? Chce vôbec nič, ale spravím to, pretože... Neviem. OK. Môžem ísť ešte sem. Také sú čiastočky. Rozbili mi masku, čož... Netuším, prečo mám vlastne na hlave ani. Dobře. Vše, zdaju se já. Len aby hoši, len aby. Neže jedného tu vypněma. Nemůže on bezarožného ubívat.
Не бандит все-таки. Окей. Ja len pre istotu, pretože naozaj... Viem, čo to sú za svine. Vole, vy to toho máte? Na to, že ste boli dvaja, tak 4 zbrane, sú docela fajn. Tak jasne, chápem to primárna a sekundárna, že áno. Okay. Сдаюсь! Все равно ничего больше не поделать. Будем поступать поступне. Не будет же он безоружного убивать. Не бандит все-таки. Ну так не одна по одном. Ты си мог иметь доцела веці у себя добре. Чо? Je docela dosť nábojov, čož je dobré. A ďalšie náboje. Very nice. Very nice, veľmi dobré. Dry hard English. Fuj, tak ten pohľad na mňa to bolo, Božinku. OK, tu by som sa mohol docela nafarmiť. Môžem buď ísť sem na tu? Ty poviem, že sem dnu, keď pôjdem, tak... Tu sa niečo stane. To by mala byť... Neviem, niečo. Ne ubývajte! Ne ubývajte! Ja mohu zaplatiť! Ili tovar! Tovar! Tovar vezmite! Pokojna! Svoji! Sadaj a vezmi nás k mostu. Alebo čo sa tu deje. Отлично сработал, Артём. Артём, наши все в порядке. Ты молодчина. No, skvěle. Nemala to byť náhodou stealth misia? Что, ребята? Готовимся к отплытию. Если кто что забыл, то уж забыл. Времени терять нельзя. Ребята, удачи. Ни пуха, ни пера. Артём, смотри там. Да, удачи нам пригодится. Ну, как говорится, 7 футов под килем. Ура! По местам стоять, с якоря сниматься! Сейчас где-то полпути пройдем и часов до 4 в камышах покемарим. На мост лучше с утра пораньше заявиться. Туман гуще всего, да и они все после заутренней сонной будут. То мать аж так-то промислено, эй. No, okej. Артём, князь, мы того, приближаемся. О, там, видишь, на верхотуре самый костёр. Угу. Там кабина управления была. А теперь молельня. Поближе к Богу, понимаешь? Ну и вам, значит, туда. А я пока охране зубы сболтаю. Má to byť tichá akcička, alebo to môžeme rozstrieľať na srečky? Jedno či druhé, tak myslím, že to druhé. Drží koniec! Погнали! Кто первый наверху, того и тапки. Удачи! Мы его излученный корягу поймали, весь борт развратило. Приходь на месте знать. Артём, князь, Аврора скрытно выдвигается на исход. Готовы начинать по вашему сигналу. О боже, окей. Работаем! Как отец Филантий говорил. Кто явился? Слуги сатаны! Ты как на заутренней не был! Не был.
Допрыгаешься. Пошлет святой отец демонов из Кремля. Ну, рано ведь. Вы хоть расскажите, что было? Ладно уж. В общем, еретик прямо на проповедь к отцу Силантию явился. Наши по лодкам и туда отца спасать. А еретик их там всех почти положил. Кто сдался, только тех не тронул. Ну и вообще, Не тронул. Не все человеческое растерял, значит, хоть и еретик. Ok, musí to byť potichu, takže ja budem teraz potichu tiež. Je vraždený, ani hovno. Keby ste neboli kokoti. Keby ste neboli kokoti a prvé čo spravím, tak namierim mu one na hlavu. Ja by som to rád. Možno aj spravil stealth. Pokiaľ to pôjde. To myslím, že by som asi skončil. Keby som tie dvere otvoril. Skúsime to dať tadeto. Haló? Ja čo tak? Semён, ty vrnulsa? Ты чего, обалдел? Они же с Кириллом всех демонов извести поклялись. Такие не возвращаются. Да кого хочешь, спроси. Их там нехристи перехватили, а еретик из новых освободил. Грефил Семен просто. И не такое придумывают, лишь бы к демонам не идти. Окей. Okay. Был дальше. Как вернулся в храме, скандал устроил, но своего добился. Сумеется трошку потиху. Теперь вместо Семена... Я хочу выскушать этот стел, чи то... Реально звладнем. За еретика? Хотя дело богу угодно. Потому что я знаю, что я идиот. Порог поцеловал. Неспособный. Обратно ушел. К демону, понял. Это же мало, каде мам ист. Да, не всем дано, не всем. Господи, упокой Семенову душу. Да не переживайте так. Как тут не переживать? Очкарик-то грабанул. Окей. Хоть и не на демона хотел. Ну, знаешь, не на демона. И еще неизвестно, что сейчас... Кому ты сходим от усеру? Уже месяц как не... Насрать. Пичай за сходми. Okej, to sa nedá otvoriť. Dobre, to by sme mali. Čo je tuto? Sa dá otvoriť, ale... Tu je jeden. Vážne. Я сдаюсь! Только не стреляй! Ибо сказано в Писании, что прощать мы должны врагов наших! Все, сдаюсь я! Сдавайте са! Так рихло! Окей! Лепше прям... Така Бат Спенсеровка. Tým lepšie pre mňa. Kacíř. Silnej ty akazal,
Nedokážu premôcť ani jedného kacíře, tak to ste pekní slabkovia. Aj keď, opravde, Artyoma málo kto asi premôže. Čúvaj. Tak sa vzdaj, kľudne. Te nezabijem. Ty ma nenaserieš. Keď sa vzdáš a nenaserieš ma, tak prežiješ. Ok, už to nemusím zhasínať. Ok, toto spustím potom, ten výťah. Zase štikutka, really. Ok. Dobre, myslí to tak, že to... Á, nazdar. No, teraz to vyzerá, že to je asi všetko na tomto poschodí. Možno ešte tuto niečo, ten kufrík. Nope. Nope, nope. Som bol? Nebol. On vyzerá rovnako, jak to pred... Bol? Ja neviem. Whatever. Ideme... Ideme hore výťahom. Hovorili, že 15 stráží a z toho 8-9 už... Я почти на месте. А у тебя тут, кажется, весело. Ты только не отвлекайся, мы тут не в тир потренироваться пришли. И разверзлись небеса, и пал на землю грешную Бог Nebolo od teba pekné. Vážne si nedokázal okolo tých blbečku priplížiť? Ono, dokázať by som dokázal, ale... Načo? Čo? Ty ma máš úplne v piči, že? Prestaň búchať, kurva, čo si doma? Do prdele! Máš 8 rokov, že búchaš do hrnca normálne, ty retard. Nebudem strieľať, kurva, keď nebudeš strieľať ty. Dobre. Už sa vzdávajú. Počúvaj, hen ten, čo tam búcha, kurva, ja mu... Kde si? Čo to tu búcha? Niekto nám spustil zvonkohru, hej. Nervy mi to robí. Keby som vedel, že sa toto stane... Tak sa vyjebem na to a idem fakt ten stealth. Piči.
sú asi ich príbytky. Hello? Is anybody motherfucking home? Добрались, значит, еретики проклятые. Катерину увели и до меня добрались. Ух ты, шустрый Артём. Слушай, мы здесь просто проездом, понял? Если наших пропустят, они стрелять не будут. Мы старались ваших не обижать, кстати. А Катерина сама нас просила забрать ее с дочкой. Ну что, все понятно? Чего не понять-то? Сначала головорезов местных извели, а теперь и за нас взялись. Стариков и детей тоже убивать будете? Или уже вдоволь крови напились? Уезжайте с глаз долой. Пусть Бог вас за грехи карает, а мне надлежит паству мою беречь. Ну вот и молодец. Братья, внимание! Огонь не открывать! Слышите? За стрельбу прокляну! Вот все, что мог. Вы, главное, не стреляйте. А машинисту скажите, чтобы не гнал, мозг еле дышит. И останавливаться нельзя, мост рухнет. Вам придется прыгать. Давайте рубить. Мы договорились с местными. Нас пропустят, если не будем стрелять и пойдем малым ходом. А, и останавливаться. Прием. Артем, прыгаем! Неплохо мы сработали, Артем! Alright. Волга осталась позади. Перед нами бескрайние просторы России. В последний момент мостовики, похоже, поверили, что мы не демоны, и пропустили нас с миром. Она была права. Мы вторглись в их мир, и не нам его разрушать, каким бы глупым он ни казался. Электричество — грех. А чем это хуже вранья о том, что весь мир мертв и идти некуда? А ведь с этой удобной ложью согласилось все метро. В Ямантау мы, по крайней мере, узнаем, была ли это ложь во благо. Ведь обещанных оккупантов мы пока не встретили. Ямантау. Окей. То есть наша дальше заставка. 1086. Я нам. Артём. Артём. Просыпайся. Проснулся уже? Артём, тебя полковник в рубку зовет. А я побежал. Вставай, пора. Это то. Денник, посадка, новый свет. Бандит, ты вола. Йо, то будет асси нечо яко... Ага, хапем. То будет нечо яко та... Те книжки, чо маю... Чо маю гри, акоже... Хапеш... No, o tých, že kto... Proste postaví a všelijaké zbranie a všetko tam bude napísané, čo existuje v tejto hre. Nech idem späť. V? Aha, to vypnem lampu. Ačko, okej. Ty u mňa mladec. My veď teraz nie doma, tak što... Lúčšie tak a действовať. Tak, dieťa, to tešník, už by ste skúda delal. Chcete posmatrieť? Tak... Здорово получилось. Сюда, дядя Артём. А, привет, Артём. Видишь, как я тут устроился. Как короче слово. Угу, надо. Представь, какой шикарный, а? Все под рукой. И места свободного полно.
Большая часть того, что вы с ребятами на заданиях нашли... Некоторые здесь консервирования будут положительно удержбу Авроры, а под шеми посадки не запомнили с контролованием слов, бивайте выбывание на дальше крых под шеми приправить. Не вам лакарни, чеки-то за ПВ. А патроны и другие полезные в хозяйстве вещи на дороге не валяются. И чем дальше от Москвы, тем, пожалуй, будет тяжелее. Так что не забывай собирать все материалы, какие заметишь, а я тут из них буду делать всякое. Работа-то непочатый край. Джо, тоже покурить вышел? А это дело. Ну дай. С новин? Пробирает курево. Пробирает. Забирает. Ну ничего, продышимся. В общем, правильно, ну, дай. Вы, Артём, люди. Полковник, князь, ведь как на мосту-то выступил, орёл? А сейчас грудь колесом ходит, хвастается, как есть пацан, но боевой. Ну так, я что сказать хотел? Спасибо, в общем. Вы меня как своего приняли, ну и я... Простой я человек, за мной не заживей. Ну и как оно тебе тут, после подвалов ваших, а? Ну а то, места столько. Оно, конечно, бурьяны да развалины, но... Глядишь, найдем и что получше, а? Стачи. Вот еще не решил бы костюмами заниматься. Ну окей, так по мне за Миллером. Ты нас видеть. Заходи, Артём, присаживайся. Степан тут вечер музыки устроил. Как, Артём, тряхнём стариной? Бери гитару. Ну, заграй. Че, я мам изграть? Сейчас маэстро урежет марш. Máme tomu ešte tak 30 sekúnd a také tak katneme, nech to neskončí. Vyzerá, že to končí. Спасибо, Степа. Вы, Катя, простите, но я давно спросить хотел. Отец, ну, Настя. Он погиб. Артём, а тебя полковник думал в руки ждет. А с броником-то что? ТТшник ругался? Ебнем с одного. Я сум Русь, я можем. Каре кокетничает, рассказывай. Ну, в общем, сижу на балке, смотрю, как Артём там возится. Ну, ты трепло. Топи то. Артём, считай, всю работу сделал. Ну, это понятно. Но врать все равно не мешай. Сами за мой броник спросили. Дай вац. Ладно, дальше давай. Ну, в общем, я вижу, Артём к двери уже подошел. Ну и думаю, надо спускаться уже. Так сигналы. А ну держи. Что оно? Урва. А я знаю, темно, никого нет. А прямо пошевелиться не могу. Не мамы одну. Какие-то еще процентские что-то там трепали. В общем, думаю, дело пахнет керосином.
Ne, ne. My tu máme králičkou, ktorý... Neviem, či sú vôbec králičci ešte. Nazdar Miller, ty hovado debilné, staré. Čus. Slušaj. No hovor. Удалось связаться с Ковчегом. Спасибо, ТТшник, дешифратор подключил. Ковчег, Ковчег, ответьте. Прием. Это Ковчег. Назовите себя. Прием. На связи полковник Святослав Мельников, командир отряда специального назначения. Мы приняли ваш сигнал и направляемся к вам. Как слышите? Прием. Да, да. Слышу вас хорошо! С кем я говорю? Как к вам обращаться? Зам на связи, майор Иванов. Минутку. Да, да, все понимаю, товарищ майор. Проверка нужна. Отлично, полковник Мельников. Отлично. И да, простите за недоверие. Но ситуация, как вы сами понимаете, очень серьезная. Враг не дремлет. Понимаю, товарищ майор, поэтому прошу, передайте руководству, что мои бойцы верны присяге и готовы встать в строй, как только мы прибудем в расположение. Прием. Благодарю за хорошие новости. Сколько у вас людей, полковник? Отделение прекрасно подготовленных бойцов спецназа. Отделение? Так. Вас понял. Ну что ж, это отлично, отлично. Да, нас немного, но мы везем донесение особой важности. Мы направляемся к вам из района К6 Альфа. Есть ли данные о силах противника у нас на пути? Прием. А, минуточку, проверю. К6 Альфа, говорите. Так. Товарищ полковник, в этом районе противника не обнаружено. К сожалению, нам нужно заканчивать сеанс. Мы вас очень ждем. Я немедленно доложу наверх и уверен, что вас примет сам министр обороны. Это огромная честь. Благодарю. Если можно, пару слов. Как у вас там обстановка, майор, а? Товарищ полковник, это же секретная информация. Но по-человечески я вас понимаю. У нас все в порядке, не волнуйтесь. И до встречи на Ковчеге. Конец связи. Служу народу. Конец связи. Ну что, Фома неверующий, убедился? У меня до сих пор руки трясутся от нервов. А подумать только... Сам министр. Артём, кстати, можешь на карту глянуть. Как видишь, мы направляемся прямо в Ямантау. Катерина и Крест говорят, что пути в ту сторону в неплохом состоянии. Повезло нам. Там было много приоритетных целей. Так что можем надеяться на спокойное плавание до самого порта. По расстоянию вроде... Мы подъезжаем к цели нашего долгого путешествия, правительственному бункеру Ямантау. Прямая связь с ним окончательно сбила обиду Мельника на меня за то, что я разрушил прежнюю жизнь. Он очень волнуется перед обещанной встречей с министром обороны. Наверное, для кадрового военного это действительно важно. Ребята же не разделяют его восторга и задают непростые вопросы. Где базы оккупантов? Кто мешает правительству поднимать страну с колен? Что тут творилось все эти 20 лет? Мельник уверен, всему найдется объяснение. Его простят. Нас с Аней простят тоже. И все поедут домой. В метро. Окей. 2718. Kilometrov alebo míl sme prešli. Дрезина, что у вас впереди? Прием. Кругом все заброшено, но путь в норме. Прием. Добро.
Не разгоняйтесь там особо из-за радиации, следите. Прием. Есть. До сих пор не верится. Мы ведь добрались. Добрались, понимаете? И шли мы к этой цели не неделю, не месяц, 20 лет же. Целую жизнь. И она была не напрасна. Теперь я точно знаю. Мама, а мы что здесь теперь жить будем? Не знаю, а что? Мне здесь не нравится. Страшно так. Угу, согласен. Тише, что ты? Товарищ полковник, дозиметр зашкаливает. Так, всем надеть маски, пассажиры в рубку и задраиться наглухо. Да, конечно. Пойдем, Настюша. Меняем планы. Дальше пойдем на дрезине. Подождите там нас с Артемом. Есть, а я? Ты ведь сюда столько попасть мечтала. Как правительству докладывать, так без меня? Дочь я тебе или не дочь? Ладно, давай с нами, а то всю плешь проешь. Даже не сомневайся. Ерма, стоп, машина! Toto nedopadne dobre. Аврору отогнать в безопасную зону и всем под броню. Сейчас сделаем. Степан остается за старшего. Toto nedopadne dobre, dámy a páni. Tu sa niečo posere. Отлично. Поехали. Видишь, как склон вскрыло? Интересно, сколько золотого. Повезло. А то у вас еще на 300 или 500. Да и так, в общем, неплохо получилось. Полковник, Герман по проводе. Из зоны вышли. Он нормальный. Ждем вашего возвращения. Прием. Отлично. Конец связи. Смотрите, машин сколько. Видишь, прав был Артём. Со всей страны народ ехал. Да, со всей страны. Только из Москвы никого не было. Сколько времени зря потеряли. Ничего, теперь наверстаем. Все, мы у цели. Дрянское место, честное слово, зря мы сюда ехали вообще. Прессия так красит, маш правду. Ну и, собственно, где мы Welcome Committee и ковровая дорожка? Да нету там никого внутри. Может, поехали обратно? Смотрите. Назовитесь! Полковник Мельников, прибыл для доклада министру обороны. А где ваши люди, полковник? Остались на поезде. Снаружи опасно. Свяжитесь с ними. Пусть загонят поезд в главный шлюз на дезактивацию. И добро пожаловать в ковчег, полковник. Проходите по туннелю и спускайтесь на лифте. Внизу вас встретят. Ну вот, то не допадне добре. Зачем это все? Ядерная боеголовка и та не взяла. Воздух чистый, маски пропустили.
To za není dobré. To se tak něco rychle posere. Нечего нам всем на доклад ломиться. Оставайтесь лучше с Кристом. Есть. Есть, сэр. Не сложишь что? Ты хоть речь-то подготовил? Шкода. А то как заклинит тебя. Это же сам министр. Чё на тебя? Ночь не спал. Вот видишь, ничего Артему сказать не хочешь? Да, ты был прав, Артем. А я, пожалуй, нет. Спасибо, что не сдался тогда. Aj tak sa tu niečo posere. To je 100%, teraz hasne výťah a niečo sa tu posere. Výťah nezhasne. Po sa zasekne. Nič? No, s Bogom. Som čakal takú klasickú výťahovú akciu, aj. Zdravstvujte. No. Товарищ министр, командир сводного отряда сил специального назначения города Москва, полковник Мельников с докладом прибыл. Прошу временно разместить и поставить на довольствие моих людей. Среди нас есть женщины и дети, но боеготовность основного состава на высшем уровне. Женщины и дети? Хорошо, давно не было. Кто вы? Dobre, mám totálne lagy. Samozrejme, to by nebolo ono. Teraz ma povie sa za gule do prievanu a bude to. Kde ja? Što s ostalými? Vše ide po plánu. Vše celé. Пока. Что значит пока? Я требую немедленной встречи с министром обороны. Не волнуйтесь, все будет хорошо и даже лучше. И министр, и сам Верховный уже ждут вас на ужин. Какой к черту ужин? Ты что, издеваешься, гад? Соткнись, доктор говорит. Где... правительство гнета! Отвечай! Здесь, полковник, здесь. Мы то правительство, которого вы заслуживаете. Да как ты смеешь, тварь? Вы же просто людоеды гребаные. Спокойнее, а то у вас случится разлитие желчи. А кто же любит, когда печень горчит? Только с девушкой вот придется повременить, анализы сделать. Кашель мне ее не нравится. Ты твои руки мне развяжи! Я тебе твои анализы так в жопу заколочу, плеваться ими будешь! Ай-яй-яй, девушка, что за тон? Берите пример с молодого человека. Он давно очнулся, но молча слушает умных людей. Ах ты, сволочь! Пусти! Пусти, тварь! В общем, полковник, если не хотите, чтобы она хорошенько помучилась, прежде чем попасть на стол, вы сейчас возьмете радио и вызовете к нам ваших людей, оставшихся на поезде. Вам ясно? Вы скурвенный каннибалов, я въебаный. Я так надеялся поговорить наконец с умным человеком. Но ничего, раз вы не согласны, вас отлично заменит молодой человек.
Когда мы с вами закончим, он наверняка не станет упорствовать. Что ж, рад был познакомиться. Яков, начинайте. Я ведь тебя с того света достану. Очень может быть, полковник. Я вполне могу вами подавиться. А пока... Разрешите отклониться. Да я вас зубами рвать буду. Всех вас под корень до войны еще надо было. Но я сейчас вас урою. Выжечь мразь эту. Да, не приходили. А теперь покушаем. Держи. Полковник, хватит, мне кажется, хватит. Всех к ногтю. Každopádne, dámy a páni, to by ukončil dnešnú epizódu, máme 51 minút. Ak sa videjko páčilo, budem veľmi rád za like. Ak nie, tak si pozrite žili a choďte plakať do kúta. Ja sa mi lúčim, nesete Batmana, hrávajte Pac-Mana a pri ďalšom videu zase. Čau, čau. Ty piča, to bolo rýchle.